Давайте улучшим еще новые реализации кашля. Вместо одного покашливания вы можете, используя блок кашель, задать количество, которое спрайт должен прокашлять. И я создаю новый блок и снова называю его кашлем. Но в этот раз я разверну параметры. И тут я могу указать, что в блок кашель должно вводиться число. И я нажимаю на этот значок вот здесь. И по умолчанию это число также известно как аргумент номер 1. Но я собираюсь все упростить и задаю значение n, как обычно это делают при обозначении переменной с числовым значением. И в этом случае я это делаю для количества покашливаний. И я жму ОК. И у меня снова есть начало пазла типа «определить», по-другому знакомое как функция. И эта функция позволит мне задать в коде число, сколько же Scratch должен прокашлять. Сперва возьмем блок «повторить». Но вместо того, чтобы задать определенное значение типа 10 или 3, как мы это делали ранее, мы просто возьмем переменную n и укажем, что повтор должен осуществляться различное количество раз. Итак, мы хотим, чтобы Scratch повторял вот это. Я хочу, чтобы Scratch кашлял на протяжении 1 секунды. А потом я хочу, чтобы он немного отдохнул. И теперь нужно вызвать эту функцию в моей программе, попросив Scratch покашлять. Поэтому я перетягиваю новый кусочек пазла кашель вот сюда, и вместо одного раза по умолчанию я укажу 3 кашля. И теперь, когда я нажму на зеленый флажок, то выполнится мой кусочек пазла кашель. Число 3 как бы попадает в середину функции, и код функции будет брать данные оттуда. Типа повторить n-ное количество раз, или 3, как в нашем случае, и кашлять на протяжении секунды, подождать секунду, повторять и так далее. Вот и все. Давайте нажмем зеленый флажок. Вот такой результат.